Добрый день всем. Добрый вечер уже. У нас сегодня 8 мая. Погода вообще жесть. Ветер сдувает. Это мы холодос вынесли из дома. Надо его выбросить. Миша! Выходи! Выходи! Выходи, пошли. Пап, позови его. Миша, пошли. Траву успевает поесть. Не было времени. Не было времени у кота. Миша, давай, иди. Не матерись. Такой ветер у нас вот на этой дороге. Несколько елок вот там сзади упало. Давай, иди отсюда. Что? Пошли, пошли. Краны ставили. Воду должны дать. Немножко дома прибрали. Ну, воды нет, ничего не помыть. Которая? Я без понятия, где твоя пила. Ты же от Дениса приносил. Куда ты ее убрал? Дома? За диваном? Котик! Ветер с ног сшибательный просто. Такое чувство, что все у нас... Ладно, у нас забор сквозной, его не сносит. У соседки вот тут вот оторвала дверь. Мы со Славой ходили, это, чтобы она туда-сюда не брякала. Доску вырвала, саморезах. Мы со Славой это заделали ее. Мишенька. Миша-то как боится ветер. Это вообще с ума сходит. Нашел? На мячик туда. Сидит пенечек. Пенечек. В уши, видимо, ему ветер задувает. Ему не нравится. Тебе ветер в уши задувает? Он недовольный что-то. Была сегодня погодка вообще жарко. Мы даже дома не топили. Сейчас вот только что затопили. А так было градусов на солнышке, наверное, 30. Да? А сейчас уже вот 16. Да, 16 уже все. Спадает температура. Слава хочет идти пилить. Так-то макушку только убрать, чтобы над дорогой хотя бы не висела. Там елка прям? Прям елка свежее. А что, он потом ее к себе? Не знаю, но пока хотя бы убрать, чтобы не болталось. Да, я такого ветра еще не видела. Сколько вот здесь живем, не видела. Что, мне перчатки одевать? Ты краску-то убери, дождь пойдет сейчас. Но все равно надо в дом занести. Пенек сидит. На камере такая трава зеленая. А на самом деле нет. Не такая зеленая. Ну-ка сейчас как Слава заведет. Сейчас-то я ничего не собираюсь заводить. А ты попробуй ее хоть завести-то. Ой, не придумал. Сейчас еще кот с нами пойдет прямо по дороге. Давай сначала у мамы сходим, сделаем, потом обратно тут вернемся. Тут, я здесь. Он с тобой пойдет. Ему что я? Пошли. Ему главное папа. Вместо собачки.
Пошли, пошли. Если что, мама тебя на руки возьмет. Ого. Вот, сейчас я остановлюсь. Приближу. Подожди. Сейчас мы подойдем к ней, что я приближу. Вот елка упала. Пошли спиливать. И там только-только машина ехала. И почти... А там дальше лежала метров, наверное, 50 от этой. Да, прямо на дороге лежал. Да? Ну, много елок свалило, потому что мы с Славой домой прибирались. Только и слышали хть, хть, хть. Падали и падали. Наш забор только не упал. Шикарный. Миша, догоняй папу с мамой, Миша. Сейчас догонит. Он идет вальяжно. Вальяжно, как всегда. Ладно, идем до елки. Больно высоко висит, мне ее не отпилить. Мне тоже кажется, что это высоко. Она, главное, не то и не все упала. Ладно, сейчас дойдем до елки. Вот свалила ветром. Да тут, Слава, не достанешь. Котик остался на остановке с бабушкой какой-то. А потом домой уйдет. Не страшно. Я думаю, что надо там распилить, и потом она упадет и здесь еще. Нет? Так пока машин нет. Кот вот остался. Тут остановка. Вот тут. Не пошел за нами. И слава богу, сейчас бы шел по дороге, меня бы раздражал. Какой изъян? Я тебе и сразу сказала, что там береза. Там береза, да. Слава пошел пилить какой-то изъян. Ну давай, ладно. Ну пока нету. Сейчас упадет на дорогу. А, вот ты березу, что ли, сначала? Там какая-то машина едет. Машина едет. Нива. А она даже не упадет. Все, распилили, Слава утаскивает. Елка новогодняя, домашняя. Шикарная елочка. Очистили дорогу. Слава ее чуть-чуть на себя потянул. Сейчас автобус проехал вот там. И это уже вторая тоже елочка. Классная. Все, вот это. Ну это пусть так и остается. Что тебе? Это можно на дровишке уже. Ну, если ты не успеешь, то кто-нибудь другой возьмет. Так, что, до мамы проще сходим, потом домой пойдем? С пилой. Вот еще вот одна упала, вот эта вот рядом. Блин, ты прикинь, сколько дров. Ну елка. Ну баню, пофиг. Зато смотри, сколько ехал. Но. Она в лес уходит. Тут тоже огромная. Березка-то клевая.
Но она маловато. Ну да ладно, с дороги убрали и все. Автобус сейчас спокойно может ездить. Что, здесь зайдем? Шишков валяются. Да пофиг на них. Я за кота переживаю, лишь бы домой ушел. А? Да, видимо, натворил делов много этот ветер. Но уже все равно стих, да, Слав? Ветер стих. Прям был порывистый. Как задует, задует. Вот здесь раньше все дома стояли. Но сейчас один остался. Нет, там сначала есть один. Здесь нету, а там дальше наши стоят на этой стороне. А тут сейчас не садят. Ну, типа около дороги пыль. Но все равно дует ветер конкретный. Нет, ветер есть. Прям дует и дует. О, у Дениса вон дверь колышется. О, сдувает. Сосед, что ли, картошку уже посадил в гребне. Шикарный. Я говорю, что он картошку уже посадил? Он пахал-то, помнишь, еще где? А он посадил картошку. Да, в гребне. Наверное, Галина Николаевна сказала. Друзья, Вот эту посадку. продается дом. Сколько? 350? Где ты видишь? Вот этот вот. Я думаю, ты объявление увидел. Нет, вот. Кому надо, баня. Баню всю подделал дядя Миша. О, курочки же вон Таши есть. Сейчас покажу курочек. 5 курочек. Красавица. А зайду с этой стороны. Кути, кути, кути. Сейчас мама с папой приедут. Ух, запили. Где у вас яйца? Сейчас с другой стороны обойду. Дед Наташа должна ехать. Несут бабочек каких наколол. Все по фэншую. Ох, у одной такой черный хвостик. Ну, не буду заходить там это. На меня смотрят, думаю, что я им кушать принесла. Вон у этой черный хвост, она спряталась. Сейчас, мама, приедут, вас накормят. Да. Да. Да вам хорошо сегодня, тепло. Красота. Выйди, чернохвостая. Чернохвостая. А эту лапу одну что подняла. Мерзнет, видать. Ко-ко-ко. О, чернохвостая. О, петушка вам не хватает. Ага, в 1 год он Таша тут был петух. Весь сад будил. Ладно, баба Клава вот здесь жила, так глухая была. Не слышала. Нифига, мама всю клеенку подняла. Это у мамы клеенку, да, всю раздула? Ну и что, кран стоял? Кран порвала? От мороза? Так не убрали. А как ты забыл-то снять его? Я не забыл, мы с ней вместе же здесь были. Ну ладно, Слава сейчас поставит свой. Дверь. А? Скрытая дверь. Подожди, не фокусируется.
Я не уверен, что подойдет мой отчим. А, папа, мама типа не подойдет? Где фокус? Фокуса нет. Сюда вот потом не подойдет. Здесь-то вроде должен. Да, нету фокуса. Или плохо видно. Железо, видимо, не фокусирует или что, да? Железо не показывает. Я не показываю. Железо не показывает, все нормально, там нет. Ну вот дыра. Дальше видно. Вот. Трещина. Нарциссы расцвести хотят. Виктория. Лопаточка тут у мамы стоит. Это розы. Но вроде это не замерзли. Ну я не понимаю. Парнички. Классные. Сдуло. Слава, дверь-то отпала. Сейчас поставлю. Дверь вот поставила, прикрыла. Что за укупник валяется? Не знаю, что такое. А, это из... Видимо, отпугивалка. А, вон вторая там висит. Вторую не видно. Вон. Тоже на дерево надо повесить. На яблоню. Ветром сдувает все. Сейчас прицеплю конкретно. И все. Во. Надеюсь, не сдует. Все раздуло. Вон нарциссы какие классные. Они у мамы давно уже цветут. Желтенькие, симпатичные. Красивенькие. Здесь чуть-чуть. А! Ну, что-то орет там. Пусть орет. Здесь другой сорт. Здесь мохнатые, по ходу дела. Что-то все ковыряются. Елочка такая шикарная. Она была лысая, а сейчас такая мохнатая. Соседи ковыряются. Это виноград. Сейчас сходим к Славе, что орет. Что-то орет. Я его туда убрала. А что, надо было с собой? Слава это... Какой-то свой поставил старый. Не старый, а может новый. Он просто это... Может сюда не подходит. Что, идем? Ересь, блядь. Старый, не старый. Подходит, блядь. Всю работу сделали. Идем домой. Надеюсь, кот дома. Да, ага, он бабушку проводил и домой пошел. Он не любитель один гулять. Реально на камеру трава симпатичная, смотри. Зеленей. Салатовей. Весенний режим. Никакого весеннего режима нет. Ищем кота. Ну не ищем, мы еще к дому только подходим. Уже начинает капать дождь. У меня 2 капельки уже капнуло. Ага, плюнул. Я тебе плюну.
Миша! Нету. Уехал с бабулькой, видать, в город. Что, на тебя не капает? Что, неужели ты все на меня плюешь? Слав, сапоги украдут. Моют сапоги, вот как. Люди все обычно моют. Слава на заборе моет. Что-то ты мою камеру перехвалил. Она перестала снимать. Все в белом фоне. Че, кота нет? Миша! Кс-кс-кс-кс. Он, наверное, в лесу. Он нас, видимо, там ждал. Бежит, бежит, бежит. Вон, зайчик. Ждал маму с папой, ждал мальчик на остановке. Ты что, ты нас не видел, что ли, мы проходили? Мы так-то... Он спал, что ли, там? Будто спал. Может, ты в коробках там сидел, что ли? Мы думали, что ты с бабушкой уехал. Нет? Ну все, пошли домой. Да, мальчик. Ты нас ждал. Да мы просто другой дорогой пошли. А ты преданный кот, сидит, ждет, думает, мама с папой этой же дорогой пойдут. Да не, мы ушли другой дорогой. Ну все, довольный. Набегался? Я поняла. Во. Камеру-то надо настраивать. Да, Мишенька? Ну все, всем пока. Мы стряпаем пельмени и ставим мяско еще в духовку. Свет отключали. Света не было. Мы приехали, света не было. Сейчас свет дали. В общем, все. Всем пока. Отдыхаем.